тема дружба. Ребята, слово дружба мы можем заменить еще одним словом. Товарышувание от слова товарищ. Проговорите со мной. Дружба, Запоминаем первое слово друзья на русском, на украинском друзи. Скажите со мной друзи. Еще раз сами. Следующее слово друг. Еще раз скажите со мной друг. следующее слово. Подруга. Скажите еще раз со мной. Подруга. Попробуем сказать, что делают друзья. Друзи играют у мяч. Еще раз попробуйте вместе со мной. Друзи играют у мяч. Друзья играют в мячик. Попробуйте сказать сами. Переведем фразу. Друзья идут в школу. Друзи идут до школы. Скажите вместе со мной. Друзи идут до школы. Попробуйте сейчас сказать сами. Еще одна фраза: друзья поют. Друзи спевают. Скажите вместе: друзья Спивают. А теперь попробуйте сказать сами. Представьте себе, что вас спрашивают, есть ли у тебя товарищ. Конечно же, у вас есть друзья. Послушайте, как нужно задавать вопрос и как нужно отвечать. А в ТБЕ е товарищ? А у тебя есть товарищ? Проговорите вместе со мной. А в ТБЕ е товарищ? Так, е. Да, есть. Еще раз вместе со мной проговорите. Так, Е. Вам могут задать вопрос, как его зовут. Послушайте, как это звучит на украинском. Як его звати? Как его зовут? Его звати Василько. Его зовут? Василий. Проговорим, какой может быть подруга и какой может быть друг. Подруга весела. Друг веселый. Скажите разом зі мною. Подруга весела, друг веселый. Подруга плаксива, друг плаксивий. Скажіть разом зі мною. Подруга плаксива, друг плаксивий. Думаю, ви поняли слова весела і плаксива, веселая і плаксивая. А это слово для вас будет новым. Переводится она удивленная. Послушайте. Подруга сдивована. Друг сдивованный. Проговорите разом с земною. Подруга сдивована. Друг Здывованный. И последнее слово. Подруга сумна. Подруга грустная. Друг сумный. Друг грустный. Проговорить еще раз с земною. Подруга сумна. Друг Сумный. На экране все новые слова нашей темы. Проговорите их несколько раз. Один раз проговаривайте вместе со мной. Дружба. Друг. Подруга. Друзи. Товарыш. Товаришування здивований. Здивована. Сумний. Сумна. Веселий. Весела. Постарайтесь несколько раз эти слова проговорить и запомните перевод каждого слова. Напоследок предлагаю вам запомнить правила дружбы. Что нужно делать, когда у тебя есть друг? Первое – защищать на украинском «захищай». Второе – не обманывать. Не обманюй. Третье – береги тайну. На украинском «бережи тайну». Четвертое правило ⁇ Извиняй друга. На украинском ⁇ пробачай ⁇ Пятое правило ⁇ Радуйся успехом. Ради успехом. И последнее правило ⁇ уважай. Поважай. Это правило дружбы. Следуйте им.